Хочу немного пояснить вам по тому, что нам потребуется и что я буду использовать. Вот такая вот основа круглая. Конечно, можно где-то заказать металлическую с Алиэкспресса, либо где-то найти, но у меня это на самом деле пяльце, который вот кругляшочек, знаете, а сверху резина надевается. У меня просто потерялась прорезиненная штучка, поэтому я решила, что с этой пластиковой нужно что-то сотворить. Также шнур у меня, шпагат точнее, 5 миллиметров будет. И его я отрезала достаточно большое количество, позже я уточню. Мы складываем наш отрезок напополам и к нашему, как сказать это, кругу, вот таким вот образом. Откуда угодно можно начинать, мы потом сможем это легко отрегулировать. Складываем вот таким вот образом, делая дугу. Эту нить кладем поверх и вводим. Сейчас нужно будет аккуратно вывести мою длинную нить. Вот так. Далее мы не будем это как квадратный узел закрывать с этой стороны, а мы продолжать будем делать дугу всегда с одной стороны, с левой, а эту нить всегда заводить под и выводить все время. И у нас будет закручиваться наше плетение, создавая, как я это называю, цепочку ДНК. Нужно будет оплести весь круг. У вас круг может быть меньше. У меня достаточно широкий и большой. Опять же складываем его напополам. И с того места вот эти вот остатки, мы просто их как бы вплетем, они у нас будут в центре, даже незаметны. И начинаем точно так же, как мы с вами и первый создавали узелок. Ну, то есть всегда в одну сторону, у меня слева это будет дуга, и я буду ее также делать, только теперь еще и вот эти нити у меня должны будут лежать в центре, а не только моя основа. Так. Вот так вот. И пошли дальше. Если у вас тут, возможно, перекручено в другую сторону, как бы и у вас не легли они, то смотрите, что мы можем сделать. Я могу сейчас вот так вот перекрутить мои вновь, да, новые как бы узлы.
И получится, что будет продолжаться наша цепочка, как бы полностью как бы не прерываясь. Потому что может быть такое, что у вас где-то остановился шов здесь, а вы начнете делать новую, и она у вас будет сбоку. Поэтому я рекомендую перекрутить и создавать уже дальше, как бы по вот этим вот диагональкам. Когда мы с вами оплели наше замечательное кольцо цепочкой, односторонними узлами, то дальше нам следует как-то украсить этот венок. Вы можете придумать что-то свое, взять ветки, я не знаю, какие-то ягодки, ну вот которые бутафорские, купить, да, в каком-то магазине для рукоделия. Но я решила, что я сделаю листики вот так вот. И здесь будут ягодки, тоже все в макраме исполнено. Насчет листиков. Я их делаю из хлопкового шпагата 4 мм. У меня это цвет хаки. И я оставлю подсказку на видео, как делать такие листики, потому что оно у меня уже есть. Повторять в этом я не вижу смысла, вы можете там посмотреть и все понять. Вот единственное, в описании к этому видео я пропишу все же, сколько я использовала для каждого листика и отрезала, да, сколько отрезков. Теперь же к ягодке, как ее можно сделать? Ягодка делается по типу самого узла, который носит такое же название ягодка. И я сейчас вам покажу. У меня вот она такая. Оп. Берем хлопковый шнур, либо шпагат, без разницы цвета, которого вы хотите. Отрезаем 2 отрезка по 50 сантиметров. Складываем их пополам и на какую-нибудь штучку прикрепляем так, чтобы держалась середина. Так. И второй также. Сейчас будем выполнять с вами квадрат. Так. И закрываем наш язычок. Вот, сейчас я отцепляю и чуть-чуть подтягиваю. Получается, что вот наш квадратный узелок создался. И продолжаю цепочку из квадратных узлов на протяжении таком, ну вот как бы, какую ягодку я хочу, более объемную или нет. Давайте посчитаем вместе. Вот я сделала второй, получается, узел. Третий. Четвертый. Тут я чередую, да, квадратные узлы. Пятый чередую. Это значит, что вот эти перемычки, они слева, справа, слева, справа. Так, это был пятый. Шестой. Седьмой. Восьмой. Давайте 9 и 10 будет заключительным. Так. Далее нам нужно с вами взять крючок, которым будет удобнее проделать то, что я проделываю. Я беру крючок и вставляю вот в
последнюю, ну, в первую, точнее, где мы начинали. Сейчас две вот эти центральные нити я буду через эту нить проводить. То есть одна, вторая, провела. Видите, уже немножко подкрутилась. Вот мы провели, и как бы получается, что мы начало с концом соединили. И сейчас отрезками боковыми мы опять же проделаем обычный узелок квадратный, который даст нам закрепить вот эту вот подвертку нашу кругленькую. Вот получается такой вот хорошенький кругляшочек, который у меня будет являться ягодкой. Можно их сделать несколько. Листочки я пока что точно не знаю, остановлюсь ли я на 3, но я также планирую сделать еще маленькие и потом вместе с вами собрать уже венок. И это все будет далее в видео.